Для того, чтобы иметь представление о передвижении мяча по полю, нужно понимать, какие игроки имеются в распоряжении команд нападения и защиты в каждый момент игрового времени и ставящиеся перед ними задачи. Как уже было сказано в предыдущем ролике, в расположении каждой из команд на поле одновременно может находиться по 11 человек. Правилами не возбраняется выставлять меньше 11 человек, но кому это нужно? Однако же большее количество игроков к моменту начала розыгрыша является нарушением. В современных реалиях на профессиональном и полупрофессиональном уровнях игроки защиты и нападения — это разные люди. Еще на школьном уровне в команде можно встретить 2-3 талантливых ребят, способных играть как в защите, так и в нападении. В НФЛ основной состав команды на игру, то есть тех, кто имеет право выйти на поле, составляет 45 человек, причем некоторые из них имеют строгую узкую специализацию. Итак, команда нападения чаще всего состоит из: квотербэк получает снэп в большинстве розыгрышей. Квотербэк – самый главный игрок команды нападения. Он может вложить или откинуть мяч бегущему, или же бросить мяч вперед принимающему. К тому же квотербэк может самостоятельно бежать с мячом по полю. Квотербэк – лидер нападения, объявляет команде комбинацию, которую назначил тренер, целиком и полностью руководит своим нападением. Линия нападения – offensive line или лайнманы. Задача линейных нападений – оберегать самый ценный актив в игре – квотербэка. Линия также организует коридоры в защите для бегущих. Владеющие мячом игроки пытаются проникнуть в эти коридоры, также называемые проходами. Линия нападения также очень важна для пасовой игры. Вокруг квотербэка выставляется живой щит, дающий ему 2-3 секунды для того, чтобы бросить передачу. Чем больше времени линия дает квотербэку на обозрение поля и поиск свободного принимающего, тем выше шанс точного паса и тачдауна. Линия нападения состоит из 5 игроков. Игрок, находящийся в середине, называется центр. Центры в футболе находятся в эпицентре событий. Именно они совершают снэп, вводят мяч в игру, на квотербэка. Снэпер, то есть вводящий мяч в игру, должен знать сигнальный счет, серию устных команд, определяющих, когда квотербэк хочет получить мяч. Все остальные позиции в линии названы исходя из их расположения относительно центра. Справа от центра играет правый гард, а дальше за ним находится правый текл. Слева от центра располагается левый гард, а дальше за ним левый текл. За исключением центра, который начинает даун передачи мяча назад, лайнманы нападения обычно не касаются мяча. Гарды, располагающиеся по обеим сторонам от центра, должны быть лучшими по части блокирования. При блокировании линейное нападение вступает в физический контакт с игроком защиты и использует руки и плечи для того, чтобы сдвинуть его с намеченного пути. Гард справляется со своей задачей, если он создает коридор и расчищает путь для бегущего. Гард также должен справляться с давлением защитника и не давать ему добраться до квотербэка во время пасового розыгрыша. Теклы, как правило, являются самыми габаритными игроками, а в НФЛ это еще и самые атлетичные игроки. В теклах ходят звезды линии нападения, поскольку им приходится противостоять лучшим линейным защиты и пасрашерам. Им нужно демонстрировать ловкость и силу всякий раз, когда требуется перекрыть внешнюю сторону во время выносного розыгрыша. Болельщики могут считать линейных нападения потерявшими спортивную форму толстяками. Но на самом деле тренеры линии нападения ищут обладателей именно таких физических параметров. Такие игроки обладают большой массой и природной силой. Если вы всю свою жизнь носили 150 кг живого веса, то у вас развились крепкие ноги и мощный торс. Однако даже если вы здоровяк, для игры в линии нападения вам требуется быстро передвигать ноги, чтобы двигать не только свой вес, но и соперников. Задний бегущий находится позади от квотербэка или рядом с ним и специализируется на беге с мячом во время так называемых выносных комбинаций. Он также может участвовать в блоке, ловить пасы и в редких случаях сам может быть пасующим. Позиция бегущего, возможно, наиболее требовательна к физическим данным футболиста. За игру они принимают на себя наибольшее количество ударов. Бегущие – это чаще всего 2 игрока, которые располагаются в тылу нападения, в бэкфилде, зону за квотербэком и линии схватки. Тот, что поменьше, отвечает за вынос мяча, тот, что покрупнее – за его опеку. Главного ответственного за вынос мяча называют halfback или tailback, но чаще можно услышать название running back. Когда в тылу нападения располагаются 2 бегущих, то более габаритный игрок обычно называется фулбэком. Ему предстоит блокировать соперников и расчищать путь для хавбэка. Принимающий специализируется на ловле пасов от квотербэка. Квотербэк ничего не стоит без принимающих, готовых поймать мяч.
Как правило, приемом мяча занимаются широкие принимающие или wide-ресиверы, чаще всего располагающиеся ближе к краю поля, а также тайтенды, хотя частично в пасовую игру вовлечены и бегущие. Принимающие могут обладать какими угодно габаритами. Бывают высокие, низкие, худые, резвые, быстрые. Чтобы быть успешным ресивером, нужно обладать гибкими руками, такими, чтобы позволили ловить мяч, а также умением хладнокровно играть под давлением защитника. Также нужно уметь принимать удары. Тайтенд. Тайтенд перед розыгрышем находится рядом с линией нападения. Во время розыгрыша он может играть как принимающий или как игрок линии нападения, защищая квотербека или расчищая пространство для бегущего. Тайтенды не так быстры, как принимающие, поскольку на многих розыгрышах исполняют полноценную роль блокировщика. Они зачастую гораздо более массивны. По крайней мере 7 игроков в команде нападения должны быть на линии розыгрыша. Другие игроки могут размещаться в любом месте позади от линии. Количество бегущих, принимающих и тайтендов может меняться от розыгрыша к розыгрышу в зависимости от конкретных целей команды в данный момент. Теперь перейдем к команде защиты. Команда защиты состоит из линия защиты, defensive line или D-line. Может включать в себя от 3 до 6 игроков. Линейные защиты — это крупные игроки, располагающиеся на линии схватки напротив линейных нападения перед вводом мяча в игру. Они пытаются остановить бегущего игрока с мячом до того, как он сможет принести ярды команде нападения, или захватить квотербека до того, как он сможет выполнить пас. Линейными защиты называют игроков следующих позиций. Nose tackle — линейной защиты, который встает прямо напротив центра. D-теклы — 2 игрока, которые выстраиваются по внутренней стороне от D-эндов, обычно напротив гардов нападения. D-энды — крайние защитники. 2 линейных защиты, располагающиеся напротив теклов нападения или со стороны их внешнего плеча. В большинстве случаев, по крайней мере 3 игрока находятся на позиции задних защитников, defensive backs или D-backs. Они прикрывают принимающих и пытаются помешать завершению паса. Изредка они атакуют квотербека. Также игроков, входящих в эту линию защиты, называют линией secondary, или же можно услышать понятие backfield защиты. Большинство классических схем подразумевает использование 4 дибеков, 2 корнербеков и 2 сейфти. Корнербек препятствует ловле мяча принимающим. Сейфти, в свою очередь, подразделяются на стронг сейфти, он обычно более крупный, выносливый и сильный и чаще всего защищается против успешного выноса, или же участвует в пасовом прикрытии тайтенда. А также фри сейфти, он, как правило, более быстрый и подвижный, но менее сильный. Он является последним рубежом обороны против длинных передач и играет, внимательно следя за действиями квотербека, пытаясь прочитать, куда будет заброшен мяч. Других игроков защиты обычно называют лайнбекерами. Они располагаются перед схваткой между линией защиты и задними защитниками и могут как захватывать квотербека, так и прикрывать потенциальных принимающих. Игроков, участвующих в розыгрыше, в которых выполняется удар по мячу, обычно называют спецкомандой. Большинство игроков спецкоманд играют и в защитных атакующих группах. В таком случае их роль не отличается от их обычной роли. Они или блокируют игроков соперника, или пытаются остановить игрока, бегущего с мячом. Игроки спецкоманд, обладающие наиболее узкой специализацией, это пантер, человек, который пробивает пант, и кикер, человек, который выполняет начальный удар, филд-гол и реализацию. Теперь, разобравшись с ролью каждого игрока, находящегося на поле, мы сможем перейти непосредственно к игре. Уже в следующем ролике вы узнаете, как протекает игра в футбол, как можно правильно продвигать мяч по полю и вообще каким образом можно набирать очки.